Вот такая дымовуха у нас. И вот он костер. Все разгорается. Луна еще светит. Прекрасная картина. Так, мы здесь еще сегодня разговаривали про алкоголь с людьми. Ну, там так, обсуждение, вот у людей мнение такое есть, что пиво это плохой напиток, что там, короче, вино типа, ну, полезно, ну, что такое, а что в вине там всяких веществ много, а пиво оно вообще не полезно, там алкоголь и какие-то эстрогены, которые там женские гормоны, которые там плохо влияют на мужчин. Ну, понятно, что там вырастают у мужчин там талии всякие, там, не знаю, груди и так далее, и животы. В общем, я пытался им тоже втереть какую-то, то, что я читал. Там самое вообще вредное в алкоголе не то, что там вот какие-то примеси, ну, если алкоголь нормальный, качественный, а именно сам спирт. Вот это самое вредное. И количество этого спирта, оно сильно влияет на, скажем так, воздействие алкоголя на мозг. То есть он на мозг сильно может влиять, скажем так, убивая там, я не знаю, все эти нейроны и так далее. Человек деградирует и так далее. Поэтому здесь то, что, то есть, это мнение, я не согласен, не разделяю это мнение, потому что в пиве в самом деле там тоже найдены уже там в пиве тоже довольно-таки есть, я просто не помню все это, я просто читал раньше. В пиве есть тоже полезные довольно-таки вещества, тоже оно там содержит ценные вещества, скажем так. Понятно, что в вине они есть там, потому что витамины и так далее, там всякие из винограда-то. Ну, так что как-то вот так. Такое у нас было обсуждение небольшое. И, соответственно, мы это поговорили. Там еще есть такая тема, как там молодежь идет. Они, видимо, хотят меня обойти. В общем, есть еще такая тема, как дистиллят и ректификат. Я читал про это. Ну и, короче, чисто из физиологии такое заключение делал с докторами, что дистиллят, он меньше вредное воздействие оказывает на организм, на мозг. Ну, в первую очередь на мозг. Потому что дистиллят, он что-то типа имеет более длинную молекулу, и поэтому она всасывается хуже. Соответственно, медленнее всасывается и оказывается меньше воздействия. То есть вот это вот спирт, он успевает как-то переработаться, ну, скажем так, менее вредно для организма. Ну там фермент определенный разлагается. Что-то типа ацетил, что-то там гидраза какая-то, там что-то такое, короче. Не помню. Ну, читал про это. Ну так вот именно, ну почему-то. А дистиллят это, например, виски, это коньяк, это то, что вот дистиллируется. А ректификат, он понятно, что он это получается там чистый спирт, по сути, и ректифицируется. И вот эта молекула чистого спирта, да, ты быстрее напьешься, да, быстрее она всыпет, но у тебя и последствия будут просто хуже для твоего организма. Так что вот считается, что да, там джин всякий там,
виски, ром, это все дистилляты, потому что они не проходят вот ректификацию через эту колонну ректифицированную. И поэтому предполагается, что все-таки лучше пить виски и коньяк, ну, настоящие какие-то, лучше всего. Потому что я вот покупал коньяк армянский, маленькой бутылочки как-то, я прям там почувствовал ректификат, скажем так. Ну, возможно, что там просто смешали какие-то коньячные спирты с ректифицированным спиртом, возможно. И, короче, это... Так вот покажу, лучше так будет прикольнее. Ну и, как сказать-то, это уже не коньяк, это уже какой-то микс, коктейль, коньяк с чем-то, поэтому, как сказать, все-таки рекомендуется пить качественный коньяк или виски те же самые. Ну, я лично думаю, что вино тоже можно отнести к дистиллятам, потому что его же не... То есть это же вот все просто там фильтруется как-то, не знаю, жмых это и так далее. В бочках отстаивается и так далее. Ну, по сути, это тоже дистиллят-то является дистиллятом, вино. Ну и пиво я тоже думаю можно... Я точно вот не знаю, но оно же туда же не добавляется ректифицированный спирт. Если это нормальное пиво, конечно же. Поэтому все-таки водку лучше не пить. Лучше пить что-нибудь такое, скажем так, поблагороднее. Поблагороднее в том смысле, что не такое вредное воздействие на мозг. Поэтому вот такая была тема. Вот так мы все это обсудили. А я вам все это рассказал. На костерке на этом и на постзакатном таком небе. Ну там все еще догорает, горит все еще это бревно. Нудист поджег, короче, оно загорелось.